сейчас уже у нас 22-24. Сейчас заказчики приедут принимать квартиру. Генеральная уборка после косметического ремонта. Вот такая у нас гостиная. Квартира насчитывает 5 комнат. Первая комната — это гостиная. Отмыли от краски, очень много было краски на полу. Пол — это ламинат. Вот такие окна. Мыли только с внутренней стороны. Это кухня. Но заказчики говорят, что здесь все поверхности, все в шкафчиках. Сейчас мы вам покажем сейчас вам комнату, одну из комнат, хозяйская спальня. Здесь находится санузел. В этой квартире 3 санузла. Таких 2 полноценных, 2 санузла. Третьим душевая кабина, но она не закрытая, разбита шторочка. Вот такая полноценная большая шкафная. Вот такой мой дорогой двойной. Зеркала на мыле. Эта комната у нас осталась закрыта. Это по желанию заказчика.